Живая? Да. Господи. А ты... Или мне плохо? Все. Пиздец. Илюха, мне хреново. Сейчас. Да, живые, да, что-то это. Господи. Все целые, ничего? Нормально все? Пристегнуто было, все? Да, мне только вот здесь плохо. Да, мне тоже. Да? Он, наверное, уже накатал. Да не новый. Блин! Козел. Да выделывался. That's why I make $3. Why did the storage get taken? Типа собака, которая это... Что? Ты чё справа-то обгоняешь? Так я же вас не задел. Чё справа-то обгоняешь? Я чуть не въебал тебе. А если б задел? Да, Не ты задел. чё, ты загадываешь, Так остановились ты бы. чё? У меня регистратор, остановились бы. Думай, смотри, Остановились бы, смотри, ничего пришали, все. блядь, чего? Обиделись. Нет, регистратора нет. Недалеко поехали. Who's already exceeded expectations, you know, in his flexibility in an atomic world. Hard to see him flexible enough to deal with some of the things 1952 brings on. I mean, for example, here's a guy whose advisors in administration...
Вот, блин. Вообще, что ли? Не, нормально, нормально.我干嘛不刹车？Pero sé dónde está el restaurante. Pero sé dónde está el restaurante.